Всем привет! Это канал Smart Bricks. Сегодня у меня новая самоделка. Рыболовская лодка. Вот. Сделана она на основе обычной лодки и добавлено в нее уже детали самой внутренней комнаты и капитанского места. Здесь можно увидеть, во-первых, есть якорь, деталь якоря. Здесь есть стекло, руль, вот, с всякими приборами и фигурки. Сейчас я их, наверное, уберу, чтобы было лучше видно. Вот. Есть у меня их всего 4. 3 тут и 1 в этом. Здесь есть еще трап, чтобы можно было забираться внутрь. Сверху, чтобы крыша не была пустая, я добавил вот такую, как плащ, например, или что-то такое. Здесь можно увидеть акулу, которую поймали там, как улов, ее везут. Вот так. Сетки у меня не было, я поставил цепь. Ну, тут стоит капитанский стул, там можно увидеть желтую дверь. Она может открываться, конечно же, вот там. Сейчас приступим к самой комнате. Сразу скажу, что крыша в лодке прозрачная, сделана из стекла. Во-первых, я так еще не делала, во-вторых, чтобы было легко снимать. Вот. Сейчас мы тут поднимем. Вот это делать легко, одним движением руки. И вот так поставим на бок. Здесь, во-первых, можно увидеть еще одну фигурку. Вот такую. Ее мы тоже поставим. Там есть. Ну, во-первых, есть тоже пульт управления, который зафиксирует движение в воде. Есть ящик. Там доска для серфинга, топор и револьвер. Еще одна там фигурка. Она нам не мешает, пусть стоит. Здесь вон там бутылка стоит. Дальше ведро. Внутри граната. И здесь вот на приборе есть записка и стакан. Да, здесь еще есть вот такая бочка с бензином. Сзади можно увидеть окна. Они могут открываться. Вот. Или вот так. И вот так. Ну, вот. По бокам лодки окон нет. Просто у меня больше окон не было таких подходящих. Я поставил эти. С двух сторон. Вот так стоит. Ну, на этом я, наверное, прощаюсь. Ставьте лайк. Подписывайтесь на канал. Всем пока. Увидимся в следующих обзорах.